Всем привет! Сегодня 23 февраля, время 12:30 ночи. Поздравляю всех с этим большим праздником. Я снова на ГЭС. Пытаюсь поймать налима. Нахожусь уже здесь где-то примерно час, пока палатку разложил с печкой тут. На улице прохладно, газ не больно хочет гореть. Сейчас потихоньку, думаю, разложу все будет нормально. Когда не видел, чтобы на ГЭС так пусто было. Попался. Еще маленький попался. Сейчас мы его отпустим. Время 4:40. 4 штуки пока поймал. Одну отпустил, мелкую. На улице холодно. 17 градусов с половиной. Вот пока мой улов. Попозже взвешу. Печка, стол, тут фонарик, чай. В общем, еще, наверное, посижу часок. Буду собираться. Печка, конечно, сегодня меня огорчила немножко. Газ замерзает, на 3 минуты примерно хватает. Вот 3 баллона по очереди меняю, за пазухой грею. Пока так. Часок, думаю, еще посижу.
самая маленькая. Обнуляю. По нулям. $495. Кончу и говорю. Ну а теперь самая большая. Подмерзла. Кило 85. Подводя сегодняшний итог по рыбалке, можно сказать, рыбалка удалась. Для меня, по крайней мере. В следующий раз, надеюсь, повезет так же, а может быть даже лучше. Всем до скорого, всем пока.